Всем привет, с вами снова я, меня зовут Юрий. Сегодня будем экспериментировать, варить алюминий без пульсации, без никакой. У нас тут алюминий порядком 3 мм толщина. Будем варить аппаратом от компании Tesla. Это у нас MIG 500S. Аппарат обычный, промышленный, мощный, с водным охлаждением уже на борту. Но варить мы будем обычной горелкой, без воды пока что. Покажем вам, как это сделать. Посмотрите, как один из вариантов, как выйти из положения, если вам надо варить алюминий, вы будете знать. Для этого возьмем проволоку E5356 диаметром 1 мм. Возьмем чистый аргон, выставим где-то порядком 13 литров и настроим, покажем. Включаем аппарат. Выставляем 36 скорость подачи, 21 напряжение и 6 инвертивность. Попробуем сейчас проварить, покажем вам. Также не забывайте, что алюминиевая у нас мягкая, чтобы не было у вас колец в самой горелке. Будут кольца, будет сминать проволоку. Под алюминий также еще берется специальные ролики подающие. Это у нас U-образные, для цельнометаллической V-образные, для алюминиевой U-образные. Сейчас мы зафиксируем. И попробуем. Если мы будем варить углом вперед, то чистый у нас будет шов. Если углом назад, то шов будет темнее. Это тоже немаловажно при сварке алюминия. У нас получилось, собственно говоря, алюминиевый варит. Варит, в принципе, даже неплохо. Один из вариантов. Ну а на сегодня это все. Смотрите наше новое видео. Подписывайтесь на наш канал. Всем пока.